Пишем внимательно, ни на что не отвлекаемся, сдаем по звонку. Внимание, пожарная тревога. Все валите отсюда нафиг. Сидим, это учебное. Ямета Кудасаевна, тут какой-то дым. Сидим, это учебная тревога. Ямета Кудасаевна, мне кажется, мы правда горим. Не сгорите, пока контрольную не напишите. Придумали тоже. А это там случайно не пожарные машины? Ёлки-моталки. Ладно, встаем. Ой, Ямета Кудасаевна, так неожиданно. Мои детки так перепугались. А ваши? Наш девиз 4 слова, чтоб сгорела наша школа. Тоже немного. Ребят, а никто не знает, почему пожар? Я на физике парту поджечь хотела, физичка заметила. Ну я поджег физичку. Так, все на месте. А где Альберт? Ага, сейчас, уйду я. Мне эта пятерка во что бы то ни стало нужна.